Доброе утро! Давайте сегодня мы с вами опять поиграем в метафорические карты. Метафорические карты, мне очень нравится этот инструмент, он очень мягкий, и только вы сами работаете, разбираетесь с тем, что, например, вам мешает в жизни поменять. Сегодня будет у нас работа с переменами. Если вы давно хотите начать что-то новое, например, сменить работу, развестись или выйти замуж, возможно, вы планируете ребенка, хотите родить ребенка, поступить в институт, начать учиться, может быть, сбросить вес или начать вести здоровый образ жизни, бросить курить. Еще можно начинать. Можно начать читать книги, можно начать или прекратить смотреть фильмы. Что еще можно прекратить? И давайте в метафорических картах посмотрим суть ваших перемен, что вам мешает начать перемены в вашей жизни и какой вам нужен ресурс, чтобы этот снежный ком
выбрали 3 карты. Первая карта символизирует суть ваших перемен. Если вы не знаете, что вы хотели бы изменить в своей жизни, то, возможно, карта вам подскажет. Если вы уже знаете, что вы хотите изменить свою жизнь, она может вам помочь посмотреть, правильно ли вы сделали выбор, действительно ли вам это надо. И она вас может направить. Вторая карта – это что вам мешает. И третья карта – это ваш ресурс, который двигается к вашим переменам. Если карта ресурс будет неприятная, если у вас будут какие-то неприятные чувства по поводу этой карты, значит, вам от чего-то нужно отказаться или что-то отпустить. И именно это и будет вашим ресурсом. А теперь берем карты. 3 карты. Первая карта – это препятствие. Это то, что на карте нарисовано. Как вы эту картинку интерпретируете в отношении себя. Посмотрите на эту карту со всех сторон. И для себя можете рассказать, можете записать чувства, которые вы чувствуете. Все, что вам придет. Смысл этой картинки, разгадывание этого смысла, чувства, интерпретации. Мешает, чтобы ваши перемены начались. Вторая карта – это суть перемены, третья – ресурс. В каждой карте посмотрите, что вы чувствуете, когда вы смотрите на карту. О чем эта карта, что она вам говорит. После того, как вы описали все 3 карты, свои чувства, интерпретации, все, что у вас возникло и пришло, после этого вы выбираете 2 карты. Вы выбираете их в открытую, ту картинку, которая вам понравится. Первая карта – вы чувствуете себя сейчас. А вторая карта – это будет та карта, которая будет уже по завершении перемен. Когда ваши перемены в жизни случатся, все изменится то, что вы хотели бы, как себя чувствовать, как вы будете выглядеть. То есть, или будет карта, которая будет как бы олицетворять то состояние, в котором вы будете, когда перемены завершатся. После этого я сейчас загружу программку, где будут мелькать цифры. Вы пальцем нажимаете на экран, если у вас iPhone. Если какой-то другой телефон, нужно будет остановить видео. И на экране у вас появится цифра. Эта цифра будет говорить о том, сколько вам шагов нужно сделать. От 0 до 9. Какая выпадет цифра, шагов вам нужно сделать. На каждый шаг вы выбираете карту. Карту вы выбираете на каждый шаг уже вслепую. После этого эти карты располагаете по шагам. В зависимости от того, как вы начинали выбирать, с первой карты, это первый шаг, и до того шага, сколько вам надо сделать. Вы смотрите на карты, вы смотрите. Далее вы смотрите на эти карты, что вы видите, что вы чувствуете, когда вы смотрите на карты, как это вообще связано с вашей жизнью. Ну и какие метафорические шаги вы видите или интуитивно чувствуете. После этого, когда вы все это уже сделаете, вы пропишете все, что связано уже с шагами. После этого напишите сказку, напишите историю. Вы будете эти перемены запускать в своей жизни. Ну а сейчас та программка, которая поможет вам узнать, сколько шагов вам надо сделать в перемены. После того, как вы проведете самостоятельную психологическую работу, поделитесь своими результатами. Мне очень интересно узнать, что у вас получится.